С одной стороны море, а впереди гора Айпетри. Я миновал гору Кошка и пробегаю мимо замечательного голубого залива. Только представьте себе, как это классно бежать. Вот и бегите, молодой человек. Друзья, привет! Доброго времени суток! Буквально минут, наверное, 10-20 остается до рассвета. Апрель, суббота. Погода сегодня пасмурная. Бегу из Ялты в Коцевели по трассе, которая мне очень нравится. Очень красивая трасса, будет вид на горы, на море, будут подъемы, спуски, такие старенькие какие-то крымские улочки. Мне будет интересно, не знаю, как вам. Как хорошо, что скоро лето и рассвет наступает раньше, потому что зимой бежал по этой трассе, было всегда очень темно. Там, не знаю, километров 5 бежишь просто по темноте с фонариком. Очень неудобно было бегать. Сейчас прям удовольствие получаю. Друзья, сегодня не искупаться, похоже. Большие волны на море. Обидно. Ни разу не купался в Коцевели. В принципе, задача это была главная — искупаться в Коцевели. Запах акации. Просто мой организм, мой мозг выхватил его вот на этой трассе. Фух. Красота. Вот за это я люблю весну в Крыму. Птички поют, кругом ароматы, еще не жарко. Обожаю бежать по вот этой вот кипарисной, можно сказать, аллее. Это трасса после Слородка к Мисхору и Гаспре. Здесь, как правило, тихо. Очень редко, когда проезжает какая-нибудь машина. Ну и, конечно, вот кипарисы и другие деревья здесь прям зачетно стоят, радуют глаз и нос. Don't remember where I was. I realized life was a game. More seriously I took things, the harder the rules became. Друзья, обожаю еще вот этот участок. Когда бежишь, с одной стороны море, а впереди гора Айпетри. Самая высокая гора на ЮБК. 1234 метра. Вообще обалденный вид, конечно. Немножко портит то, что пасмурно. Не так все красочно. На видео-то вообще бардак.
Если было бы солнечно, конечно, было бы получше. Или хотя бы туман. Туманы в Крыму здесь тоже улучшают восприятие красоты. So as you read this, know my friends, I'd love to stay with you all. Smile when you think of me. My body's done, that's all. À tout le monde, à tous mes amis, je vous aime, je dois partir. These are the last words I'll ever speak, and they'll set me free. If my heart was still alive, I know it would surely break, and my memories left with you. There's nothing more to say. Погода улучшилась, но только лишь в плане солнечности. А море по-прежнему буйное. Но мне еще бежать и бежать. Возможно, стихнет, но это очень маловероятно. Ну, придется еще раз сбегать в Коцевели, чтобы искупаться. Такое море синее, хотя черное на самом деле. Поднимаюсь на гору Кошка. Точнее, по трассе бегу, которая мимо нее пролегает. Подъем, не скажу, что очень крутой. Но он затяжной. И на фоне усталости после 20 километров прям вот все замедляешься и замедляешься. Все тяжелее и тяжелее. Осталось бежать до Коцевели километров 5. Я так понимаю, этот подъем будет последний, и потом только спуск к морю. К морю. На машине этот подъем вообще не замечаешь, когда едешь. А вот бегом тяжело. Друзья, видите, какое там синее небо на горизонте? Видимо, сюда идет какой-то жесточайший ливень, потому что ветер усилился, потемнело. Интересно, где он меня застанет? Добегу я уже до Коцевели или нет? Очередное мое любимое место. Я миновал гору Кошка и пробегаю мимо замечательного голубого залива. Еще такие волны на море белые, барашки. Друзья, начинается дождь. Я решил свернуть с трассы. Помимо того, что меня туда ведет навигатор, решил побежать по низу. По трассе я уже там бегал. И вот не знаю, смогу ли я там по низу пробежать до Коцевели или нет. Потому что там может быть какой-нибудь санаторий, еще что-то. Просто не получится пробежать. Хотя по карте вроде как дорога есть. Но уже бывало много раз, что дорога есть, а пойти невозможно. Поэтому будет очень обидно, если придется возвращаться назад на трассу. А дождь все усиливается. Хорошо, что я рискнул и свернул с трассы
Жалко, что дождь идет. Но такой у меня уже вид. Это Голубой залив, там вот какая-то нефтяная вышка заброшенная. Фактически я уже на месте. Осталось буквально, может быть, 1-2 километра. Вот оттуда приезжал, спустился.